Добрый день! С вами программа «Крутой кипяток», ее ведущий Александр Гутин. И Наталья Ширяева. Саш, как ты считаешь, ты тварь дрожащая или право имеешь? Ну, конечно же, я тварь, но я право все-таки надеюсь, что еще пока имею. Саша очень любит у себя в Фейсбуке качать права. А как правильно это делать и вообще стоит ли? Поговорим сегодня, точнее, порассуждаем сегодня с заведующим кафедрой государственного и административного права Самарского университета профессором Виктором Полянским. Виктор день. Владимирович, да, здравствуйте. Виктор Владимирович, вы преподаватель. В этой связи у меня вопрос. Вы себе уже завели там-там? Пока нет, но, вы знаете, если нужно будет, я заведу себе там-там, потому что моя позиция основана на необходимости служебные переговоры вести в пределах ресурсов информационных, которые контролируются у нас в России, а не где-то за рубежом. Это моя принципиальная позиция. Если вы мне скажете, что а вот за рубежом там все это надежно, никто не проникнет, это неправда. Проникают, смотрят и контролируют. А у меня вот вопрос в связи с этим. Ну, вы понятно, вы преподаете в серьезном учебном заведении, но речь идет о всех образовательных учреждениях. Хорошо, какую важную информацию могут узнать враги страны Россия из чата 5Б? Воспитательный процесс, образовательный процесс – это среда, которая может дать очень серьезную в обобщенном виде информацию о состоянии общества, ну, по крайней мере, о состоянии общества с точки зрения поведения взрослых и детей. Надо понимать, что государство сейчас воюет за ресурсы. И за человеческий ресурс не столько даже за экономический, сколько за человеческий, в первую очередь. А этот ресурс, в первую очередь, опять же, это дети. Именно из них растет будущее, вырастает будущее. И как повлиять, через какие отдельные точечки как бы влияния на детей, на их мироощущение, миропонимание, это можно только лишь определиться тогда, как повлиять, когда знаешь, чем живут эти люди, на что они рассчитывают, что они ценят, как они взаимодействуют между поколениями разного уровня. И в обобщенном виде эта информация, она может очень многое дать для того, чтобы вырабатывать средства воздействия на социум. И учитывая, что конкуренция государств очень жесткая и такая с расчетом на победу каждого, то мы должны инструменты современные использовать для утверждения собственных позиций, собственных интересов. Вы не подумайте, что я такой там, да, троглодит и ископаемый, что вот только вот давайте в прошлое, к примеру, да. Но я-то знаю, как, так сказать, эти большие данные формируются и на основе чего. Наша целевая аудитория все-таки интеллектуальная элита. Да, но интеллектуальная элита – это интернет. Так вот, а интеллектуальная элита, она тоже должна понимать, что интеллектуальная элита не отдельное нечто, существующее от государства. Совершенно верно, да. Вот, это часть государственно организованного общества. И интеллектуальная элита, если она хочет соответствовать адекватно этому понятию, которое вырабатывалось там уже веками, да, она должна понять тогда смысл того, что делает государство. И эти же люди потом выходят в ВКонтакт, в Фейсбук и пишут совершенно другие вещи. Даже более интересные. Это значит, да, значит ли это, что вот имея там, нужно перекрыть все остальное? Вы знаете, я не думаю, что так нужно поступать. Речь идет о ситуационном управлении. Если вы захотели стать президентом, будьте добры, достигните там, да, столько-то лет. Если захотели стать депутатом, ну там 21 года и так далее. Смысл именно вот такого подхода. Если вы хотите служить в государственном муниципальном учреждении, структуре, у нас есть правила, вы их соблюдаете. Власть должна иметь право сказать: хорошо, если вы не принимаете наши правила, вы можете частным образом заниматься образовательной деятельностью и там говорить по любому каналу. Насколько я знаю, у вас есть аккаунт в Фейсбуке. Собираетесь оттуда уходить? Дело в том, что если нужно будет, я и уйду, если так будет поставлен вопрос. Пока он не стоит в этом качестве. Но я, например, бывает мониторю некоторые там какие-то вещи, то вижу, что иногда государственные служащие
осознанно трудно бывает определить. Это только через определенные шаги можно определить. А вот так вот, если точечно, я вижу, что они излишне доверчивые и выражают свои мысли, которые явно показывают состояние дел в ведомстве, в котором работает этот государственный служащий. Например, а можете какой-то пример? Нет, я этого делать не буду, потому что это персональные, так сказать, вещи. Есть что скрывать, правильно? Вообще государственные институты, они работают с информацией, которая не для всех всегда может быть открыта. Да, открытость, прозрачность, как теперь модно говорить, транспарентность всех институтов публичной власти должна быть, но бывают вещи, которые, в принципе, для обыденного использования не должны появляться в открытом пространстве информационном, потому что понимание их и использование этих ресурсов может оказаться недобросовестным и искаженным. Речь идет только лишь о том, чтобы люди по служебным вопросам не общались в этих сетях, которые не контролируются на территории России. По странному стечению обстоятельств, в тот день, когда Станислав Казарин вышел с брифингом по поводу вражеских социальных сетей, в правительстве было расширенное заседание, где рассматривались параметры бюджета. Вот я считаю, что Казарин должен был быть на разогреве. Но так вышло, что он перекрыл собой информационную повестку, и бюджет как-то вот, остался, на мой взгляд, не так хорошо освещен. Да? Совмещение приоритетов. Да. Вам не кажется это несправедливым? Ну, в принципе, каждый вопрос имеет свое место в политической жизни, в социально-экономической. Я думаю, что этот вопрос об аккаунтах, о разного рода мессенджерах и так далее, он на данный момент не самый главный и не самый существенный. Это абсолютно точно. Бюджет важнее. А бюджет важнее. Почему? Потому что бюджет – база жизни государства как организации всех граждан. И через государство мы получаем очень много разного рода благ, и в связи с этим мы должны знать, что нам должно дать государство в будущем году. Да, вот у Саши вопрос. Да, я вот немного поспорили немножко. Поспорили слегка. До того, как вы пришли к нам, я немножко так, чуть-чуть, не так, как вы, конечно, погрузился в тему. Зацепился мой взгляд вот на чем. Что молодым семьям, которые покупают себе жилье, планируют компенсировать расходы по ипотеке. С одной стороны, это хорошо, звучит прекрасно, почему нет? Но с другой стороны, не слишком ли это расхолаживает от молодых людей, которые, слушайте, клево же, за тебя заплатили, пускай часть, я не знаю, какую-то часть ипотеки, я не знаю, всю, не всю, но это не важно. Зачем напрягаться? На мой взгляд, это не очень справедливо, но, возможно, я не прав. Вот развейте мои сомнения. Я прям сразу отвечу, вы не правы, потому что наш первоначальный разговор ведь шел об интересе государства и всего общества, как раз через призму аккаунтов и так далее, да, всяких мессенджеров, да. Но одно дело, вы как часть государства, у вас индивидуальный интерес, а у государства общий интерес, как всей организации. Мы же только лишь частички этого государства. То есть государству молодежи интереснее, чем я. А вы интересны были в свое время для государства. Это было другое государство. А это не имеет значения. Дело в том, что жизнь не прекращалась. Даже когда у нас менялись условия социально-экономические, политические, система поменялась в целом. Жизнь-то не прекращалась, и преемство сохранилось и с прошлой жизни, и в настоящей. Правила советские. Квартиры давали. И как бы там кто бы ни говорил, я даже тоже получил в свое время комнату в коммунальной квартире. Это вы просто не успели. Да, мне обещали там отдельное жилье, в университете не дали. А вот на заводе Масленникова, к сожалению, которого уже даже и нет, мне дали комнату в коммунальной квартире. Но я при этом платил налог на бездетных. Было такое. Да. Вы знаете. А для чего этот налог был? Этот налог использовался как раз для того, чтобы поддерживать те семьи, у которых были дети. Это в первую очередь. И, следовательно, ничего нового в нашем подлунном мире мы еще не придумали. Мы сейчас должны решать главные задачи. А главные задачи, если вы смотрите кривую демографическую, то она, к сожалению, не в пользу нашего государства в целом. Без людей государство не будет существовать. И слабое по населению с такой огромной территорией государства, оно будет постоянно объектом притязаний хищников со стороны, и мы должны с этим бороться. Откладывается
по сути дела, укреплении государства через человеческий Сегодня этот просто потенциал. детям надо больше покупать, чем в наше время. Так вот, и не только, и детям надо покупать. Для этого, кстати, в нашем бюджете предусмотрены дополнительные стимулирующие меры. Губернатор да, я об знаю, этом заявил, и он правильно сделал, и приняли решение учредить у нас. Тоже подарок новорожденному, как в некоторых уже субъектах было сделано, и в Московской области, и поэтому нужно выразить губернатору Я благодарность не за вовремя это. сам родился и родил детей тоже. Еще родить вы можете, и вам такой же подарок не менее чем в 10 тысяч рублей вашему ребенку дадут. А как это будет выглядеть? Ну, понятно, что это не губернатор лично будет приезжать. Нет, конечно. Ну, Нет, кому-то, может быть, и конечно, личный этого призыв. не нужно. Есть разная практика. Например, в Московской там области, допустим, рождается ребенок, и уже в больнице Приносят, да, там? да, будет коробка, специальная коробка от Собянина. Она у них выглядит таким образом, что может одновременно быть и на первое время кроваткой. По размеру она достаточно большая, уютная. В ней там 40 с лишним разного рода предметов, которые необходимы для маленького ребенка. Пеленки, распашонки, присыпки. Все-все-все. Это здорово. Все. Это вообще потрясающе. У них даже они, Москва богаче нас, потому как все деньги через них идут. И вот не вырезайте, это правда. И поэтому они могут позволить себе больше, чем мы можем. все знают. А наше население не всегда так оценивает и думает, вот почему-то наша власть дала поменьше. У нас ресурс маленький. Нет, это Да, хороший подарок это подспорье. приличный, да, и родители знают, что это такое. Еще в коробку, где можно было первое время пожить, тоже бы хорошо. И даже пожить, это очень хорошо. Там все, и памперсы, все будет. Это, да, в общем-то, правильное решение. И когда рассматриваются приоритеты в бюджетном процессе, то должны видеть, какие мы понесем потери вот при таком варианте и при таком, и какие мы получим приобретения. И вот с моей точки зрения, я не потому, что там губернатор определил это, и моя точка зрения такая, нет, я и всегда говорил, что тем семьям, которые имеют детей, государство должно, в российском варианте сейчас государство, должно обязательно помогать. Это ведь еще вот в чем дело. На 10 тысяч, сколько у нас там родится, это еще стимулирование производства вещей для детей разного рода. Именно отечественными производителями. согласен. Смысл именно в этом. Действительно так, что у нас научились делать хорошие вещи, и я вот могу это подтвердить. Вот сам, потому Это что мы стимулирование покупали, нашего производителя, Хорошие а значит, вещи есть. экономический потенциал И растет. красивые, и будет. качественные. Вы были на... Я был, да, и слушал, там внимательно все-таки смотрел. были острые моменты некоторые. Даже читала, что погас свет в один прекрасный момент. Но, вы знаете, это в первый раз, когда я присутствовал на таком массовом мероприятии, слушание такого рода, да, где погас свет. Но надо отдать должное. Такой был напряженный Он сразу же включился, когда губернатор сказал, ну вот, мы нарушаем, значит, регламент, действительно затянулись некоторые выступления, и нам предупреждение. И тут же включился свет. Но это разрядило обстановку, и люди даже зашевелились, оживились, и, может быть, посмеялись и стали более внимательными, да, к процессу обсуждения проблем, связанных с бюджетом. Но само обсуждение, мне вот, например, там очень понравилось выступление Криковой Ольги Александры, руководителя управления налоговой службы по Самарской области, потому что я ее слушал не только с позиции, так, рутинного доклада, а с позиции того, что у нас очень мало, в принципе, возможностей увеличивать бюджет за счет какого-то такого спринтерского роста экономики. Она дала понять, что есть некоторые ресурсы по взаимодействию между налоговыми службами, да, подразделениями и органами публичной власти, государственной и муниципальной. Но нужны общие усилия для того, чтобы мы обеспечили высокий уровень администрирования налогов, то есть собираемости и направления в бюджеты. Если мы не платим, у нас бюджет будет сужаться. Но, слава богу, он в будущем году увеличится там на 2 с небольшим процента. Вроде бы небольшой показатель, но в нынешних экономических условиях он будет даже лучше, чем во многих других регионах и Поволжья, и всей страны. И там тоже поднимался вопрос такой, не только, значит, руководителям налоговой службы, чтобы сократить период
трансфертов, которые поступают из федерального бюджета. А ведь, вы знаете, огромные же деньги возвращаются из Москвы, я образно буду говорить, с федерального центра, в субъекты. И вот если на несколько дней задержать эти деньги, а где они, что они делают? А это огромные, это же миллиарды. Ну, конечно. Около там полутриллиона, может быть, в течение полугода, то есть месяца даже, может быть, если их задержать, и они где-то в каких-то банках и прочее задерживаются. Я, может быть, здесь не осведомлен в чем-то, но я думаю, что эти деньги кому-то могут принести прибыль. И это нужно контролировать. Кстати, да. Об этом президент говорит, об этом говорят наши губернаторы, потому что они больше всего заинтересованы в результативности бюджетного процесса. Такое ощущение, что к социальному сектору действительно стало уделяться больше внимания. Именно в чем? Вот, например, детям с ограниченными возможностями. Там, да, двухразовое там питание будет. Совершенно усилено, верно, да. это прекрасно. Потом, наконец-то, вот меня лично обрадовали, как человека, у которого там сын, он занимается спортом, вот, повысили зарплату тренерам. Это тоже очень да, правильно. это правильно, Да. да. А вот с чем это связано? Просто стали именно поворачиваться социальная направленность. лицом к населению? Или от чего это все? Я думаю, что здесь, ну, по крайней мере, два аспекта. Это экономический аспект, потому что социальные вопросы без экономических ресурсов невозможно решать. И думаю, что и личностный подход руководства, который, может быть, учитывая обстоятельства эти, этот личностный подход определил это направление. Вот экономическая сейчас ситуация роста определенного, пусть незначительного, там это в пределах 2-3, где-то иногда даже меньше процента, по всей стране у нас в области получше где-то там, чем в других субъектах, у нас появились дополнительные ресурсы. И тогда уже вступает вот личностный вариант управления этими ресурсами. Личность – это, значит, руководитель, губернатор и его там, значит, служащие, должностные лица, они вместе должны выработать политические решения, как истратить эти деньги, которые у нас есть. В данном случае принято было решение усилить именно социальный разрез нашей, так скажем, бюджетной жизни. И выделено много денег достаточно на решение социальных задач. Вот вы упомянули тренера. Я вижу... На мой взгляд, это важно. Это не только важно, это архиважно, как говорил классик, да? И посмотрите, родители отдают своих детей тренеру, который за них отвечает, за этих детей. А он получает там копейки. Это очень часто бывают большие энтузиасты, сами тренеры. Потому что вот так они воспитаны были в свое время, и они любят свое дело, и они отдают себя этой жизни. Но они же живут в реалиях, они должны покупать там, да, расходовать, есть, пить, да, создавать условия для своей семьи и прочее. Но они получали поддержку недостаточную со стороны государства, со стороны муниципалитетов. И это замечено. Об этом, кстати, общество наше давало сигналы, и губернаторы, и другие чиновники там, они все это видят. И они правильно реагируют. И в целом можно действительно поддержать абсолютно на 100% оценку этого бюджета со стороны губернатора. Он сказал, что это социально ориентированный бюджет. Так оно и есть. Ну, во всяком случае, так обещается. Да, это хорошо. да, но там есть и инвестиционная составляющая тоже в этом бюджете. Вот вам не кажется, что вы, как интеллектуальная элита нашего региона, Спасибо. очень комплиментарно относитесь к власти? Есть что-то покритиковать? Да, потому что Вот элита я должна... покритиковать или, может быть, предложить хотел бы. Да, конструктивно. Вот, например, критика. сфера образования и задачи укрепления позиции Самарской области в целом в России и в мире, условно скажем. У нас очень высокий, так скажем, интеллектуальный уровень образовательный и населения, и потенциал преподавательский, там, да, профессорско-преподавательский, и материал. То есть детей у нас достаточно хороших, умных, и хотелось бы еще больше и больше. Но система образования такова, что она сейчас есть государственная муниципальная часть, то есть бесплатные бюджетные, да, места, а есть и частная. И частная все больше и больше доминирует, начинает в определенных направлениях образовательного процесса этого. Вот возьмите, например, юристы. Юристам в будущем году, в общем-то, не обещают бюджетных мест. Правильно делают.
Вот и вы так говорите. Хорошо. А вообще юристы нужны для экономики Самарской области, для управления? Блин, их Очень. так много. Вы так думаете? Нет, ты не права. Вы так думаете, а Кажется, я я вам тоже так думал. разъясню. У нас много проблем бывает в управлении, потому что много юристов и некачественных. Да, дипломов много, а юристов как специалистов и не так много. Их брать нужно там, где будут готовить из качественного материала. То есть должны поступить к нам студенты, имеющие уже хорошую общеобразовательную подготовку. Те, кто по 100 баллов. А я знаю случаи, когда семья закончила девочка с медалью, там, и у нее 100, там, 90 с чем-то, еще 90 с чем-то. Она подала заявление в Самарский университет, тогда государственный, в Московский финансовый университет, в, значит, Казанский университет и Петербургский. Она везде прошла на бюджетное место, а к нам, в Самарский университет, государственный тогда еще был отдельно, не прошла, потому что наши бюджетные места, количество на юридическом факультете, оно было очень маленьким. Ну понятно. И, следовательно, она училась в Москве и также Ну и, в соответственно, там и работать. А То есть следовательно, мы потеряли специалиста. да, федеральных бюджетных мест нам на таких именно, на лучших выпускников не дают. Пусть будут только лишь платные. И я призываю, чтобы губернатор подумал именно в этом направлении. Там есть определенный резерв, а губернаторские деньги, это должно быть по механизму бюджетирования предусмотрено, чтобы выделялись хотя бы деньги на бюджетные места для юристов. Тех, которые будут лучшими, и они останутся здесь, в Самарской области, и они основа будущей семьи, рождения детей. Я в самом начале хотела задать, но ставила Задай, наконец. задай. Откуда у вас такой интересный галстук с гербом? Это подарок депутата, и я его люблю. Я обратил Он, внимание. Да, на герб. да, он Наш самарский. свидетельствует о принадлежности к Самарской области. И когда я бываю в других городах и весях, там тоже интересуются. Козочка, Это пропаганда. Большое вам спасибо за то, что пришли Спасибо. сегодня, за такую живую беседу, по, казалось бы, не самой веселой теме. С вами была программа «Крутой кипяток», ее ведущий Александр Гутин Наталья Ширяева. и наш гость Виктор Владимирович Полянский. Всего Спасибо, хорошего. доброго. Пока. Удачи.